Там случайно мне вывалился телеканал про РФ Гайдай, продюсер. Это даже от слова Гайдать, качать, качели. И там выступали, там был этот нейтральный, кто вел передачу, вот этот рыженький дяденька с этого, Беляшовец, либертарианца, который просит, чтобы мы побыстрее сдались. И я, кстати, не слушал его. Вот не могу, отвернул от него вообще. Даже ни один пук его не могу услышать. И там сидел Павел Себастанович, мой знакомый, и Якименко за столом. Про РФ, про РФ. Или про РУ. И, в общем, в общем, говорили, говорили там о проблемах в армии. И договорился Павел до мысли, что надо услышать моего друга Геннадия Друценко. И остановиться. Нам. Я не понимаю, что такое остановиться. Ну, по линии Бое-столкновения, ОБС. И пойти на выборы. Вот хочется спросить, Павел производит впечатление интеллигента, такого, знаете, он ну, профессора Преображенского. То есть лицо человека говорит о многом. То есть однозначно, что человек интеллигентный. Вот хочется спросить, расшифровать вот это понятие остановиться. Ну, как остановиться? Стать задницей чтобы они нас имели. Либо пойти в концлагерь к ним сдаться. Ну, что такое остановиться? Вот хочется спросить у Павла, а какие действия будут противника, который не останавливаются? Ни под каким предлогом? Они же объявляют перемирие, а захватывают три населенных пункта за эти майские. Ну, зачем этот бред нести? Вот, например, Друзенко и Себастынович, они внешне похожи на интеллигентов. Но мысли их не просто не выдерживают никакой критики. Там по поводу развития дальнейших событий, что они нас угрожают. Там, ну, понятно, я, я знал, что они будут говорить на переговорах. Они же этого Шакава смаугли, что возле Шархана бегал, Мединского прислали. Что Харьковскую захватят, Сумскую. Но они другой не будут говорить. Они нам. Самые страшные были, в моем понимании, человека, который разбирается в военной доктрине, первые шесть месяцев были. Даже если мы что-то будем терять, это уже, ну, это уже просто хронология дня. Самое страшное, это был Блицкриг. Да, то месяцев. Они были катастрофичные. Наша армия не была готова на миллиард процентов. Уже ставка все проспала с этим Заужным. И Сырским. И Зеленским. Вот это были 6 месяцев, это была катастрофа. Сейчас, как я дальше вижу, как человек, который боксировал 11 лет. У нас 300 раундов в бой. Там, когда иногда у Буданова спрашивают, в каком раунде мы боксируем, ну, исходя из 15 раундов, из 12. Он говорит, ну, сейчас четвертый раунд. Нет, сейчас у нас будет 300 раундов, мы сейчас боксируем в 12 раунде. В 12. Ну, то есть, это только начало. Если мы будем все правильно планировать, и у нас Раз в неделю не будут знаменитые комбаты. Вот этот комбат крутой, говорят, 47-я бригада. Писать рапорты на Звильне и называть ставку дебилами. А Корчинский подставка он будет как собачка подгавкивать, что это предатели Родины. То у нас есть возможность не спеша пройти эти все триста раундов. Как в Афганистане. СССР там были 12 лет, но они с, 11, но они с позором ушли. Но если мы будем себя истощать такими рывками, как вот эти курские операции, либо бездумными берками, как говорит Белецкий, он просто нарисовал, чтобы 200 человек с утра погибли в течение трех часов. Вот этот э, богомолов, генерал, о котором не сильно хорошего мнения люди. Ну, по плане интеллекта. На лице человека написан интеллект. Но есть ли интеллект, либо нет, то... Ну, то мы пробоксируем всего лишь 24 раунда. Ну, еще промучимся 25-й год какой-то, и потом капитулируем. Чтобы этого не было, мы должны делать кластерные боеприпасы в различных модификациях. Тонны, миллиарды противопехотных мин мы их не делаем вообще. И удосконаливать оборонную доктрину на этой войне, расширяя серую зону, в которую ни один человек не может зайти там до 35 километров. В этом направлении идут и россияне, и мы. Но у них ситуация хуже, они должны наступать. Поэтому их дохнет в 7-8 раз больше. Но если мы не будем работать над доктриной обороной, и у нас будут первые генералы самого низкого пошива, ввиду скудности образования интеллекта, то мы отбоксируем даже не 24 раунда, а 17. И потом будет, как говорят на канале Про РФ, развернемся и пойдем. Только не на выборы, а в концлагер. Мне там один подписчик говорил, так вы на их и бажают концлагеря, чтобы у нас Винбул. был. Я с ним Ну, те, кто на про РФ. Запоминаем, мы всего лишь пока в 12 раунде. Не надо никуда спешить. Надо себя совершенствовать в оборонной доктрине. Вот это, это всего богатырь. У нас перед этим всего ничего не заминировано. И эти алкаши садятся на мотоцикл и доезжают до этого богатыря. Фронтальных групп, которые бы там в этих домах встречали, их нет. Ну, а потом прилагают сверхусилия, чтобы выбить их с этого ну и они там взяли эти россияне под огневой контроль дороги Константиновки, ну через дрона, ну выбивать гнезда операторов дронов. Я видел прекрасно видел, 63-й бригады. Курочка по зернышку за неделю уничтожили 12 этих гнезд дроноводов. Они туда загоняют термобал возгорающийся, и вот это гнездо горит, потому что оно же там из древесины. Ну, они сжигают, ну, сгорают заживо. Два слова о детях Мединского, о сыновьях. Он же смелый такой, вот этот очкарик. И у него отец его был военный. У него два сына, две дочки. Первый сын воюет в 331 первом полку ВДВ России. силы специальных операций, СПНЧ, капитан гвардии. А второй сын командир танка Таманской дивизии. Да, каких детей воспитал. Ну, я дальше продолжу. Это шутка, это шутка. Это антиутопия. Это как мы замятина. Оруэлл. На самом деле у этого отсоса детки лежат под, с припудренным носом от кокаина. Под соском двух или трех молодых проституток в квартире премиум класса Москва-Сити. Да. Оно ж падало, когда само ни разу в копе не гнило, никогда. Ну, видно, что оно же гомосексуалиста кусок. И деток своих отправляют с детства уже в Кембридж, ну, на учебу. То оно такое смелое на этих переговорах. А те, кто воевали, так не мурчат. Мединский, мы воевали против шведов 21 год. Но они там не 21 год, там был цикл 17 лет, и были еще пять или шесть войн против шведов. По одному, по два года. Раньше войны были какие? Вот это ж мы Украину потеряли за шесть часов. Полтавская битва была всего лишь шесть часов. И после нее Петр всю правобережную Украину захватил, и центральную. И что хотел тут и делать? За шесть часов. Раньше войны были коротечные. Скоротечные. И в этой же Петровской войне со шведами 40% вооруженных сил России тогда, за, ну, это были казаки, да, честь которых сейчас называют э, наши бригады. У нас сидит какая-то падла там при Зеленском, которая у этих всех Даниилов апостолов, сирок этих называют честь. Это же были гауляйтеры, это прислужники были Российской империи. Что вы творите?